Приветствую всех на своем канале. И сегодня у нас в ремонте вот такой импульсный блок питания от автомобильного холодильника. Вот, и не работает, не подает питание на выход. Значит, я подключил вот питание 220, то есть у него выход 24 вольта и ток 8,5 ампер. Вот, я сейчас подключу лампочку, потому что 220 поступает. Вот, лампа работает. Потом она будет как страховочная использоваться. И сейчас прозвоним элементы, посмотрим. Я хочу прозвонить вот эти транзисторы, он сейчас находится под напряжением. Сейчас я все отключу. Вот эти транзисторы, силовые транзисторы проверим, входную цепь посмотрим. Вот, и потом скажу, покажу, что поменялось. Вот, в принципе, я диоды тут уже посмотрел, они вот эти целые, выходные. Вот, сейчас посмотрю фильтр входной, сейчас отпаяю, чтобы с той стороны можно было прозвонить, с обратной стороны платы, и потом дальше включусь, покажу. Значит, дальнейшее продолжение видео. Значит, мост вот этот диодовый стоит, он целый. Неудобно, конечно, проверять. Надо как-то камеру крепить, что ли. Вот, сейчас я покажу. Минус пара диодов. Вот. Сопротивление есть у нее выхода, и вот эти есть. Выход. И вот на другой паре есть. Но смотрите, что я обнаружил. Значит, когда я откручивал выходные транзисторы, вот эти два нормальные, а у этот, смотрите, вот, транзисторы вот эти вроде целые все, я проверил. Вот обычно тот еще бывает взрывается, если что-то по входу неправильно. Вот, в принципе, тут дальше гореть нечему, если только ТТЛ какая-нибудь вышла, шим-контроллер, но я думаю, навряд ли. Кондеры никакие не вздутые, тут вот видно, кто-то подключал нагрузку, ну, она немножко тут провод плюсовой подгорел. Сейчас я запаяю, подключим страховочную лампу, вот, должно вроде, по идее, запуститься, если так, если здесь никаких-то еще повреждений нету. Сейчас я включу все это, пропаяю ножки и тогда врублюсь. Кстати, вот если внимательно посмотреть, то здесь еще есть большие отверстия. Этот под большой, это здесь стоит диод шотки, вот, и завязан вот он на одной ногой через через силовой трансформатор идет выходной, потом идут на выходные диоды выпрямительные, и уже идет на выход. Здесь, кстати, можно поставить помощнее диод, и скорее всего, потому что трансформатор, смотрю, по сопротивлению помощнее, то есть у них одна заготовка платы, это китайская плата, блядь. Я так понимаю, что это все с Китая, с холодильника Эжестил 100-литрового. Вот, человек дал, говорит, отремонтировать. И вот здесь есть ножки, которые можно поставить на силовые. Вот у него квадратные эти выходы. Можно поставить помощнее диод, и будет, наверное, выход ампер, может, 15, может. Значит, продолжение видео. Я вот, значит, запаял диод шотки. Вот этот видно, да? Сейчас вот так камеру поставлю. Вот диод. И при включении начал греться вот этот транзистор. Мигнула лампа, но поэтому нужна страховочная лампа. И если сейчас проверить, вот здесь между стоком и стоком у него, у этого есть сопротивление. Вот, показывает падение, точнее падение на прямом переходе. Вот, есть, да, показывает, видно. Или не видно нифига. Сейчас лампой. Вот. Вот, сейчас покажу. Вот это же сам контролирую, что снимаю.
было видно. Вот, в общем, сейчас, чтобы тени не загораживать. Не знаю, такое длинное видео получится из-за того, что отключался. Ну, в общем, вот этот транзистор правый, он вылетел. Вот у левого есть сопротивление, вот я подключаю двум ножкам. А падение напряжения у этого нету. Вот сейчас подключаюсь к правому. Вот подключился. Видно, да? К ножкам подключился. А у него 0. А если вот у этого подключиться, они два одинаковые по маркировке. Вот у этого есть падение напряжения. Значит, надо его тоже менять. Сейчас посмотрим. Сейчас есть у меня такой. Тогда поменяем. На ток сейчас я глянем. Ладно, дальше поменяю, включусь. Вот дальнейшее продолжение видео. Смотрите. Вот это транзистор. Это транзистор PT213P. Вот два одинаковых. Вот этот хороший транзистор. Мы сейчас его зажмем, нажимаем тест. Вот, показано напряжение питания. И видно, что это, вот, показывает, что это транзистор. Вот, ножки воткнуты, что это NPN транзистор. Вот. И сейчас проверяем такой же второй. Оп. И он его определяет как пробитый, что сопротивление. Это два одинаковых транзистора. И если его сейчас проверять, вот правый, тестером, мультиметром, точнее, вот, посмотрим. У него переход вот этот пробит. Вот, теперь смотрите, второй. Второго нет, у него падение напряжения показывает. Вот. Сейчас я попробую. Вот, и в обратную сторону. То же самое. В общем, сейчас я попробую по этим же характеристикам по падению напряжения через тестер специальный подобрать транзистор. И заменим его. В общем, вот так вот. Дальнейшее, значит, продолжение видео. Ну вот он, сгоревший транзистор. Вот, диод я запаял на перегрев. Вот, и лампа, видно, засветилась. Заработал он. И по параметрам я примерно подобрал. Вот, еще вот такой был транзистор, но у него чуть-чуть коэффициент усиления поменьше. Ну, здесь коэффициент усиления особо-то и не важен для блока питания. Сейчас я просто выровню, чтобы вот эти болты попадали для охлаждения на радиатор. Ну, вот сейчас посмотрим. Плюс, минус. Вот он, 24 вольта дает. Лампа страховочная не горит. Все нормально. А сначала я когда стартанул, она так, ну, первый раз, когда я еще запаял диод, она так чуть-чуть загорелась, и смотрю, это греется сразу транзистор, то есть, видно, запустился шум-контроллер. А выходной транзистор, вот, сразу дал, типа, что нагревается один переход у него, не рабочий, вот у этого было 20, ПТ 20, 21, 31П, но что-то я не нашел на него даташит. Вот, пришлось поставить, я поставил вот тоже силовой, нашел по коэффициентам, по параметрам. Там по потоку и по падению. Напряжение, в принципе, подходит. Вот, в общем, отремонтировал блок. Вот, сейчас попробуем маленькую нагрузочку, но пока не могу давать нагрузку, потому что без радиатора. Вот, и сейчас просто лампу подвесим, что он выдает. Такое напряжение. Где-то у меня тут лампа была. Ну, в принципе, нашел лампу. Что лампа горит. Сейчас я все выровняю, все я поставлю.
прикручу. Вот, можно, в принципе, дернуть какую-нибудь нагрузочку, погонять его. В общем, блок питания вот отремонтировал. Ну, вообще странно, еще я заметил такую вещь, вот чтобы на будущее кто-то будет видеть, что вот это какая-то, по-моему, вообще не термопаста. Вот, она похожа, ну, потому что когда я так попробовал, когда в нагрузочке, когда еще вот этот грелся, так пробовал, что, по-моему, она это или некачественная, но намажу своей. У меня в шприце есть там термопаста хорошая с компьютеров еще. Вот, так что такой, в принципе, ремонт. Что тут, сборку-то я не буду показывать, там, как закручивать болты.